Добрый день! Вас приветствует команда школы Села Александровка. Вашему вниманию мы хотим представить проект Гармония природы и человека. В гармонии с природой надо жить. Мы тоже ведь частицы мироздания. Умом, душой и сердцем мир любить и радоваться каждому созданию. Травинки, что трепещут на ветру, снежинки, что на лицах наших тает. Росинки, что на листьях поутру, нам бисером жемчужным взгляд ласкает. Любите пение птиц, журчание рек, людей, зверей, погоду, непогоду. Себя любите. Вы ведь человек. Вы родились В гармонии с природой. Человек, как и природа, неразделимы и тесно взаимосвязаны. Для человека, как и для общества в целом, природа является средой жизни и единственным источником для существования. Без природной среды общество существовать не может. Человек – часть природы, и как живое существо своей элементарной жизнедеятельностью оказывает ощутимое влияние на природную среду. где бы ни жил человек, будто мегаполис или небольшой поселок, он все равно тесно связан с природой и зависим от нее так же сильно, как и в древности. Обозрившаяся экологическая ситуация в мире требует действий. И мы не ставим исключения. Чем больше человек будет вовлечен в эту проблему, тем легче будет ее решить. Мы считаем, что своим примером сможем оказать положительное влияние на обучающих школы и жителей нашего села. Мы поставим перед собой цель – улучшить экологическое состояние в своем селе. Для достижения цели были поставлены следующие задачи: сформировать представление о необходимости сохранения окружающего мира, а также умение видеть красоту родной природы, озеленить территорию, прилегающую к памятнику, засадив ее каштанами. Мы вышли с предложением о проведении ежемесячного субботника в своем селе. С этим вопросом мы обратились к главе Златоустовского муниципального образования о содействии. Также мы написали объявление с призывом не оставаться равнодушными к благоустройству села и ее жителей. Исходя из пожеланий жителей села, мы решили облагородить территорию, прилегающую к памятнику, засадив ее каштанами, навести порядок на территории у реки Нахой, проводить ежемесячные субботники на территории. Для выполнения поставленных нами задач мы сформировали план нашей работы. Подготовить место для посадки, собрать семена, обеспечить правильные условия их хранения, вырастить саженцы, пересадить саженцы в землю, обеспечить правильный уход, подвести итоги нашей работы. На данный момент нами выбрано место для посадки, собраны семена, обеспечены правильные условия их хранения. Вот такую аллею мы хотели бы увидеть на этом месте в будущем.